Всем привет! Всех с наступившим Новым годом! Сегодня я кушаю мед храповский. Я его перед Новым годом заказала. Он у меня немножечко отлежался. Он маркий. Он очень маркий. Если судить по маленьким, вот сейчас кусочки, осколочки кушала, то вкус побелки. Могу даже вкус разобрать. Кусается он легко. Как по мне, так у него вкус речки. Вкус у него, конечно, это вкус на любителя. Нужно ему еще дать, наверное, все-таки полежать, отлежаться. Все-таки маловато он полежал. Храповский положила я на место. Взяла, по-моему, фундук. Чуть-чуть похрустим фундуком. Встречаются очень часто железистые вкрапления. Очень неприятный скрежет от них.
И она хрустелась. Рассказывайте, как у вас погода, как у вас настроение, как отметили Новый год. Мне будет очень-очень интересно послушать, ну, как бы почитать, какое у вас настроение. Вот. Всем доброй ночи. Всем пока.